покажу, сколько я вчера рыбы наловил. Ну, конечно, вчера были волны. Я не смог заснять, как это я не брал свой телефон. Сейчас достану и покажу. Еще не пожарили. Есть улов был. Сейчас покажу. Вот столько я поймал рыбы. Шабы. Да. Они там льдом покрылись. Они их не достать, они все вместе. Что делать?